Thank you. человек решил поведать мне свой совет. Живи, как жил, не меняйся ты, и скоро судьба принесет плоды. Но есть у нас один дивный дефект, мы не верим людям, правды нет этот мир давно меня подводил? Разными дорогами он меня водил. Много я подкидывал он мне под ноги, но я вставал и шел по своей дороге. После того, как поднимался, поднимался не раз, и я думал, что мы моих глазах свет погас. Но я верю в жизнь, я верю в то, что настанет мой добрый час.